Сегодня я пассажир. Едем вот по прикольной дороге. Здесь ралли проходят. И много деревьев наклоненных. Вот я все время на работу ездил, думал, что вот то дерево когда-нибудь на меня сдует. Очень боялся, когда проезжал это место. Дорожка такая, всю дорогу кривая. Природа очень красивая, Ленинградская область. Дан-дан-дан-дан-дан. О, блин, мне нравится. Классно, я люблю горочки. Главное, аккуратно на поворотах, чтобы не убраться. Я здесь зимой ездил по гололеду, вообще было опасно, очень страшно. Аккуратно нужно. Дан-дан-да-дан-дан. Ого, тут тормозить надо сильно. Мне тоже нравились эти повороты, но я особо так не даю, конечно, как ты. Тут аккуратнее выскочить может. Блин. Некоторые также выскакивают навстречу товарища. Коммунары. Здесь где-то еще, по-моему, животных держали, да? Было какое-то предприятие, которое животных содержало. Сейчас не знаю, есть, нет, но здесь грибы есть, где там красивые полянки. Ягоды. Да, все здесь есть. Женщины это все собирают. Все собирают, да. Ну и все. Красота закончилась, горки закончились, жарко. Начался населенный пункт.